Здравствуйте, я Екатерина, и это канал Тики-Так. Сегодня в видео попадает серия керамических конвекционных обогревателей торговой марки Камин. И мы рассмотрим принцип действия, из чего состоят, мощность, отопительную площадь, а также удобство использования и преимущества. Цены и сайт производителя вы можете увидеть в описании под нашим видео. Обогреватель состоит из керамической плиты, металлического корпуса, нагревательный элемент спрятан внутрь, и там есть отражающий экран. При включении сразу идет выход теплого воздуха через решетки, то есть наше помещение прогревается быстрее. Тем временем нагревается керамическая плита и создается тепловой поток инфракрасного излучения. Этим самым мы нагреваем предметы. Для удобства есть ножки, цифровой терморегулятор, длина шнура 1,5 метра. Такие обогреватели можно замыкать в одну цепь на один блок терморегулятора и контролировать температуру во всем помещении. Монтаж можно осуществить за один день на всю квартиру или дом самостоятельно. В комплекте идут дюпеля, то есть просверливаем отверстие и навешиваем обогреватели. Обратите внимание на плинтусный обогреватель. Удобный, компактный, мощный, с моментальным прогревом. Мощностью 600 Вт, отопительная площадь до 12 метров квадратных. Включил и сразу чувствуешь тепло. Он мобильный, на ножках. Почему до 12 метров квадратных, сразу сказать тяжело, потому что много факторов влияет. Это высота потолков и теплопотеря помещения. О теплопотерях и высоте потолков мы поговорим в следующем видео. Почему именно такой обогреватель? Он безопасный, нагревательный элемент находится внутри, что исключает воспламенение и ожоги. Он экономичный, он не перегружает вашу сеть, что мы проверим с вами на практике. Бесшумный, не выжигает кислород, с автоматическим терморегулированием, то есть нагревает помещение до комфортной температуры и работает только на поддержание. Основным принципом таких обогревателей является конвекционная решетка, выход теплого воздуха вверх. За счет этого можно сказать, что такие обогреватели есть и конвекционными, и инфракрасными. Плюс вы можете на этот обогреватель нанести любое изображение, картинку, фотографию по вашему желанию. Допустим, есть проблема, не хватает тепла в детской комнате. Вы просто монтируете обогреватель на ножки, ставите его в частном нахождении вашего ребенка. Инфракрасное излучение нагревает пол и предметы так, чтобы ваш ребенок мог играть на полу. А летом вы складываете его в коробку и до осени, до наступления холодов. Спасибо, что досмотрели видео. Подписывайтесь на наш канал. А в следующий раз я расскажу вам, как быть, если отключили центральное отопление или его не было. И как получить проект, чтобы узнать, будет ли выгодно электрическое отопление именно в вашем случае. Ставьте лайки, пишите комментарии или вопросы. Обзор какого оборудования вы хотите увидеть в следующий раз. Канал Тики-Так и никак по-другому. Живите в тепле и будьте здоровы!